Здравствуйте, самые лучшие зрители! Меня зовут Полина. Ура! Новые ткани и новые ножницы и нитки. Откуда тканюшки? С интернета вестимо. 1 метр ткани, я вам доложу. Какая расцветка! Всем людям на диво. Смотрите, любуйтесь, я все покажу. Не-не-не. И не надейтесь, весь мастер-класс в стихах я не осилю. Новые ножницы давно хотела. Когда шила толстенькие коврики из уголочков, мои старые ножницы растянулись. Их немного мастер подтянул, но все равно нужны новые. Нитки серые, самые ходовые. Лента-липучка, из нее хорошо делать застежки. А ткани просто восторг. Бежевый шелк, линии. Манго, цвет топленое молоко. Штапель, леопард. Вы же знаете, что я не шью одежду. А оказалось, что моя дочь шьет. Посмотрите, какое роскошное платье она сама сшила из ткани, которую мы выбрали в этом интернет-магазине в прошлый раз. Кстати, именно ее голос вы слышите за кадром в английской версии моего канала. А цветные ткани – это бязь плательная. Сами знаете, что для лоскутного шитья нужны ткани с мелким рисунком, а на картинке не всегда понятен масштаб. Поэтому смотрите, моя рука – самый главный эталон размера. А молочная и черная ткань – это пике, плотненький трикотаж. Дочь что-то задумала из него сшить. А новым ножницам нужен новый домик. Рабочий инструмент надо беречь. Немного раньше я уже шила чехол для ножниц по такой выкройке. Она есть в свободном доступе в интернете, но сегодня нарисуем выкройку сами. В принципе, все понятно. Длина одной стороны 23 сантиметра. Дальше сектора углы по 30 градусов. Воспользуемся листом формата А4. От угла отложим 23 сантиметра. Дальше от этой точки проведем лучи под углом 30 градусов. Сделаем 4 таких сектора. А дальше уже по рисунку соединим их плавной кривой. Сейчас на экране будет эта выкройка из интернета. Вы можете поставить на паузу и просто ее перерисовать с экрана. При необходимости ее легко увеличить. Но мы пойдем своим путем. И еще один момент. Если сложить эту выкройку в нужном порядке, то сами видите, получается заостренный угол. Ткани у нас толстенькие, и лучше сразу же на выкройке этот угол срезать, он нам не нужен. Чехол будет двухсторонний. Можно его сделать полностью одноцветным, а можно скомбинировать разные ткани. Одну ткань продублируем с флизелином. Потом сложим их лицом к лицу, сколем булавочками. Затем наложим выкройку и зафиксируем ее, а после этого обрисуем контур. Наметим место для выворачивания. Уберем выкройку, а булавки оставим. Прошьем все по контуру. Помните анекдот? Мать пишет сыну в тюрьму: «Ой, сынок, как тебя забрали, даже огород скопать некому, чтобы картошку посадить». Сын в ответ: «Мама, огород не трогайте, я там такое зарыл, что если найдут, то мне срок добавят». Через некоторое время мать отвечает: «Сынок, приходили какие-то люди, весь огород перекопали, но ничего не нашли, ругались». Сын: «Ну, мама, чем мог, тем помог». Это я к чему? Сейчас YouTube совсем не платит авторам за просмотры из России. Поэтому помогите, чем можете.
Подписывайтесь на мой канал на Яндекс.Дзен. Это сейчас единственная площадка, которая поддерживает авторов. Присоединяйтесь также к моим группам ВКонтакте и Одноклассниках. Ссылки есть в описании под видео. А уже после этого вырежем деталь. Сразу же убираем иголочки. И по контуру сделаем надсечки, чтобы можно было легко вывернуть кривые швы. При выворачивании надо тщательно поправить все уголочки и подтянуть и расправить швы. Заготовку тщательно проутюжим, сложим по сгибам, зафиксируем утюгом. А дальше приступим к декору. В запасах нашлась тесьма, вьюнок. Все равно надо ее куда-то использовать. Пусть будет. Еще нужны тесемочки. Внизу для завязывания и вверху петелька. Пришьем их просто на швейной машинке. Но хочется мне еще чего-то добавить, как в том анекдоте. У моей бабушки тут бантик, тут бантик, тут бантик. Конечно, украшать можно по-разному. Тот вариант из интернета украшен вышивкой, декоративными швами, бисером. Дело вкуса и вашей фантазии. Но если ничего этого нет, зовем на помощь китайцев с Алиэкспресс. Думаю, что декора достаточно. Приступим к сборке чехла. Прошьем на машинке те швы, которые возможно. Смотрите сами. Если хотите, то можно все прошить на руках. Первый кармашек готов, работаем дальше. Прошиваем второй карман. А маленький кармашек зашьем иголкой с ниткой. Все готово. Делаем примерку. Получился прекрасный чехол для хранения 3 ножниц разных размеров. Органайзер, в который можно положить самые разные приспособления для шитья. Я уже показывала тот чехол, который делала раньше. Те самые завязки внизу не просто так, для красоты. К ним можно привязать игольницу, чтобы ничего не потерялось и все нужные инструменты были под рукой. И сразу же покажу свою систему хранения катушек ниток. На толстый кусок фанеры набили гвозди и эту конструкцию поместили в большую железную банку из-под чая. Очень удобно. Все нитки под рукой, ничего не путается. Держите свое рабочее место в порядке. Надеюсь, вам понравилась моя идея шить чехол для ножниц. А если не понравилось, то скажите, ну что за ерунду нашили? И шейте свой идеальный вариант. Всем желаю приятного творчества. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить мои новые видео. Ставьте классы, пишите комментарии. С вами была Полина. Всем пока-пока и до скорых встреч!